Какими были наши предки? Чем жили? Как работали и о чем мечтали? Какие песни пели и что оставили нам в наследство? Ответы на эти вопросы призван дать социальный проект партии «Единая Россия» «Историческая память». За 3 года его реализации на Кузнецкой земле в фокусе внимания куратора проекта Василия Борисова и его участников, подопечных казачьего военно-патриотического клуба «Патриот», становились события и личности, которые оставили глубокий след в истории нашего края. Одной из таких фигур стал Петр Чихачев. Тот самый Петр Александрович Чихачев, географ и геолог, в будущем почетный член Петербургской академии наук, который назвал наши места Кузнецким угольным бассейном. 28 августа исполнилось ровно 210 лет со дня рождения Петра Александровича. В честь этой даты патриотовцы под руководством Василия Борисова, группа молодогвардейцев, сторонников и активистов Промышленского районного местного отделения партии «Единая Россия» организовали историко-патриотический автопробег по пути следования изыскательно-научной экспедиции по Кузбассу, которую возглавлял Петр Чихачев. Конный обоз в составе 52 человек зашел со стороны Ачинска, прошел через Банново, Борисово, пошел на Сартаки, потом ушел на Кузнецк, из Кузнецка ушел через Салаир на Бачаты. И мы планируем сегодня пройти Борисово, от Борисова дойти до Бачат и на Бачатском разрезе провести акцию ознакомительную, показать людям, что история она всегда связана с нашей промышленностью, с нашей гордостью Кузбасса, это угольной отраслью. И мы проводим такую акцию совместно с нашими партнерами Департаментом охраны животного мира. Почему мы с удовольствием приняли это участие? Потому что, во-первых, этот поход проходит по территории охотничьих угодий, где непосредственно мы работаем. Казаки осваивали Сибирь, казаки сопровождали все научные экспедиции, которые проходили здесь по Сибири. Ну и кому, как не их потомкам, казакам нынешним, опять же, этим маршрутом Дорогой, которая описана в походном журнале ученого, участники клуба «Патриот» впервые прошли ее в 2015 году. Караван из машин двинулся в сторону деревни Перехляй, где ее участники, многие из которых потомственные казаки, провели реконструкцию событий 200-летней давности. Они попытались представить, как выглядел сам Петр Александрович Чихачев, тарантас, в котором они совершали экспедицию, и как происходили изыскания залежей каменного угля. Вот выдержки из записей дорожного журнала Петра Чихачева. Приблизительно в 1 версте к югу от Березова, расположенного в 24 верстах от томских заводов, выступают массы каменного угля. Пласты здесь имеют толщину полметра, развиваются по мере подъема в юго-восточном направлении, где вырыта шахта. Другие такие же тонкие пласты иногда чередуются с пластами песчаника. Порой мощность пластов угля доходит до 5 метров. 26 августа я направился в деревню Бачат, в 93 верстах от Афонина. Мы покрыли это расстояние с большой быстротой, так как наши тарантасы ехали по великолепным естественным шоссе. У подножия цепи холмов. Под массой глины толщиной в 4 дециметра, непосредственно покрытой почвенным слоем, залегают пласты каменного угля. Через 210 лет по пути следования ученого выдвинулись его потомки, те, кому он оставил уникальное наследство. Маршрут пролегал по живописным местам – Банново, Трифоново, Перехляй, Борисово, Сартакова, Инской и, наконец, Бачатский. Расстояние составило 130 километров. Автопробег разработали инспекторы Департамента по охране животного мира Кемеровской области, согласно исторической описи по маршруту движения Петра Чихачева. Последним пунктом экспедиции стал Бачатский, где участники побывали на смотровой площадке угольного разреза. Увиденное впервые разработанное угольное месторождение произвело на молодежь неизгладимое впечатление. Очень красиво здесь. Пользу большую приносит.
как и многие остальные разрезы в Кузбассе. Незабываемое, по-своему уникальное путешествие, мощный по эмоциям финал. Такое намертво врезается в память и остается с людьми навсегда. И это лучше любого урока истории, лучше любого митинга. Для каждого участника акция – это ожившая история. История, которую нужно беречь. И наследство, которое необходимо приумножать.